Хочу ще прочитати День Псалом, 49, і дуже цікавий про те, що жертви Богу, які приносили євреї, Торік, ми читаємо в законі, які вони мали сенс і до чого вони Богу потрібні були. І що взагалі, що Бог очікував від них, які, яке це було значення в цих жертвах і що особо символізувало? Читаем. Господь Бог богов. Он призывает землю из востока и до запада. Сиона совершенного красотою Бог являет свой свет. Бог наш идет и не останется безмолвным. Перед ним пожирающий огонь. И вокруг него сильная буря. Он призывает небеса сверху и землю быть свидетелями его суда над своим народом. Соберите ко мне всех, кто верен мне, Хто заключив со мной завет при жертві? І небеса визвищають о правеності Його. Потому що сам Бог суддя. І ось найголовніше, э, що я хотів в цьому псалмі прочитати, це 7 вірша буде. Слушай народ мой, Я буду Гаріть, Ізраїль, я буду проти тебе святителювати. Да, так, це про єврейський народ. Правильно, тут і суть псалма звертається до них. Але я хочу псалма ми зможемо зробити висновок, що для нас, якщо ми ще не були великим народом, ну не були і зараз тут і ми не є, тому що ми є привитуємо слину, як сказав Христос, да? От, приєдналися через його жертву і через його спасіння, яке нам Бог дав до одного народу. Але що говорить Господь до свого народу, і як він їх звинувачив тому, що вони. не дали ему то, что Итак, я Бог, твой Бог. Не за жертвы твои я тебя курю. Твои всесожжения всегда предо мною. Мне не нужен ни бык из твоих загонов, ни козлы из твоих дворов. Ведь все звери в лесу мои. И скот на тысячи гор. Я знаю всех птиц в горах и все, что живет в полях. Если бы я был голоден, то не сказал бы тебе, ведь мне принадлежит Вселенная и все, что наполняет ее. Разве я ем мясо быков или пью козлиную кровь? Принеси хвалу в жертву Богу и исполни свои беды перед Всевышним. И тогда призови, призови меня в день бедствия, и я спасу тебя, и ты прославишь меня. Но нечестивому Бог говорит, как ты смеешь возвещать мои уставы и говорить о мне, о моем завете? Ты ненавидишь мои настановления и бросаешь за спину мои слова. Увидев вра, ты с ним сближаешься и водишь дружбу с предлюбодеями. Ты даешь злословить своим устам, и язык твой сплетает ложь. Ты всегда обвиняешь брата, клевещешь на сына матери твоей. Ты творишь это, а я молчал. Ты решил, что я такой, как и ты. Но я обличу тебя и в глаза твои обвиню. Запомни это забывающие о Боге. Или я растерзаю вас, и не будет для вас Спасителя, приносящий мне жертву хвалу, чтит меня. Тому, кто идет по правильному пути, я явлю спасение Божие.